предпринимательства в Испании. Смотрите, большинство людей приезжают, знакомых приехало. Ну, можно сказать, не все, но половина что делают? Открывают свои карты, начинают воплощать свои идеи. Это о чем говорит? Кто аренда автомобилей, кто ремонтом, кто услугами своими. Так что как-то каждый пытается выжить. И если взять статистику, за прошлый год украинцы только в одной Польше открыли предпринимательства свои, и каждое 10-е было открыто украинцем. Вот вам и статистика. Так что люди не боятся, пробуют, экспериментируют. И, как говорится, под лежачий камень вода не течет. Так что и вы тоже пробуйте, экспериментируйте. Верьте в себя, верьте в свои силы, и все у вас получится.